Обыкновенное чудо возле маленького села Рижки в Киевской области снова в полную силу забил старинный родник, который православные считают чудотворным. По легенде в этом источнике на Троицу купается сама Богородица, и весь год вода не только не портится, но и излечивает болезни. Проверяла Анастасия Даугуля. Эту поляну называют Америкой, далеко даже от ближайшего села. Когда забил источник, никто уже не скажет. Но местные жители уверяют, именно здесь явилась Богородица и указала на целебную воду. До революции, до семнадцатого -го года, слава про эту шла по всей округе. Вот вся Киевщина, Пивденна, панство, шляхетство из Белой Церкви приездило сюда набрать водички. Об удивительных исцелениях здесь слагают легенды. За несколько столетий факты уже трудно отделить от вымысла. Своя история есть в каждой семье. О том, как вода спасла от слепоты, язв и проказы. Хлопцы даже рублячи в поле, в кого грибок на ногах, приехали пару раз, помили цей водой. Ну, и там грибок, и грибок проходит. она набрала тут водички, вот, и принесла. Та стала умываться, и Стала прозривати, стала бачити. Наш комірник хворів горлом, щось там у нього було якісь От. А батюшка завіз йому водинка, ну нічого не допомагає. Батюшка завіз йому води і помогло йому. Він через деякий час він попив ту водичку. Через деякий час йому стало все нормально. Пішов до лікаря. Лікар нічого не знайшов, ніякої болячки в нього. Теперь источник фактически заменил в селе больницу. Ее, как и аптечный киоск, все равно закрыли, а источник облагородили. В советские времена все было с точностью, да наоборот, врачей сюда направляли, а священников высылали. В 30-е годы местные комсомольцы в рамках антирелигиозной пропаганды разрушили беседку и засыпали источник, но вода все равно пробилась. С тех пор советская власть регулярно боролась с этим родником и регулярно терпела поражение. Днем трактористы сравнивали это место с землей, а ночью местные жители восстанавливали родник. Упрямую воду много лет глушили мазутом, бензином и песком. Не помогло. Солярку ляли, масло всякое ляли. Загортали, Бульдозером за туди старі бабки приходили вночі, руками відгрібали, щоб ніхто не бачив. Современна власть не легенду, пробы в легенди, здала проби в хімлабораторію. Вияснилось, вода пробивається сквозь рідку кремнієво серебряною породу. Срібло багато да. срібла багато. Можливо, і від цього цілющі властивості заживляє рани, можливо, і за цього. Местные жители неожиданно обнаружили еще одну особенность территории. Мобильный телефон в селе работает только возле Крынычки. Это однозначно. Если хочу связаться с Киевом, только здесь, возле Крынычки. Больше не идет. Все знают, местные жители знают, что в селе телефон не берет. Только здесь. Церковь в научных объяснениях не нуждается, а чудесный источник, как ответ современному Фоме верующему, увеличивает число прихожан. До церкви мало в кто хочет идти, потому что все верят в Бога тогда, когда видят Его. А как не видят, то верят. Но Божья Матерь дает свою, через свою божественную силу, воду, через целющую воду, через веру людей, именно так дает, что люди идут сюда. Впрочем, идут к источнику как верующие, так и не очень. Даже скептики не спорят с тем, что в этом селе больше всего долгожителей в районе. Анастасия Даугуля, Дмитрий Монархов. Подробности. Телеканал Интер.